Так, вторая часть. Мы показали, как мощный у нас пылесос. Итак, мы одели мешок, он одноразовый. Одеваем дополнительный фильтр. Берем голову с дополнительным фильтром. Одеваем, закрываем, пылесос готов к работе. Итак, подключаем наш пылесос в розетку. Готово. Шланг. Менеджер еще не будет демонстрировать шланги, а так как они мнутся, ломаются, но они не ломаются. Итак, дальше наше движение. Раз, два, три. Готово. Теперь насадка. Нам нужно пропылесосить пылесос. Нет, нам нужно пропылесосить компьютер. Обращаем внимание. Закрываем. Включаем. Поехали. Можно, конечно, пылесосить компьютер, но самое важное, он отлично справляется с грязью, которая присутствует, поверьте, уже везде. На ковролине, линолеуме, мармолеуме. Швейцарское качество, он справится с любой грязью. Покупайте недорого. cleanfixmarket.ru либо cleanfix